Ну что, друзья мои, всем добрый день. Новый день у нас, я уже дома. Еле голову сегодня поднял. Прям вообще прям неохота было ничего делать. Вставать вообще прям неохота. Ну ничего. В общем, отдыхаем пока. Пока отдыхаем. Сейчас еще день-два я как бы отдохну. Слушай, иди сюда. Отдохну и дальше уже начнем по дому что-нибудь делать. Вот такая вот у меня. Ну-ка, поздоровайся. Привет. Животное мое. Опа. Короче, отдыхаем потихоньку. По дому пока. Что тут пока? Что тут у меня пока сверхъестественного? Все у нас в режиме ремонта, в режиме уборки и так далее. Все у меня стоит. Фанера стоит. Шкаф вот мы поставили, интернет сделали. Здесь у меня хозблок. Лестница, второй этаж. Вот эти перила полностью я сам делал. Съездил просто в Леруашке, купил все эти заготовки. Сам все сделал. Ковролин пока положил так, временный. Потом буду нормально обшивать его. Вообще никогда, первый раз я делал лестницу. Никогда я не делал лестницу вот таким вот образом. Первый раз, не знаю, вроде пока пойдет. Второй этаж у меня. Тоже здесь ремонт еще надо делать. Доделывать. Это у меня детская, девочек. Это у меня Русина комната мелкого. Опять не заправил, нифига. Подоконники надо делать эти полностью. Все-таки вот эту стенку полностью я сам ставил. То есть здесь была одна комната большая. Одна комната большая была, я разделил. Поставил такую перегородку им. Потому что буду здесь делать... Ну, то есть обои сделаем. Обои здесь уже девочкам куплены. Руслану мы еще пока не можем подобрать обои. Не знаем, что. Натяжные потолки, соответственно, полностью буду делать везде. Здесь специально сделал внутри, ну как, усиление, грубо говоря, чтобы телевизор здесь повешать им. Где попросили меня дети здесь телевизор. Хотят, чтобы у них телевизор здесь был. Здесь как бы тоже еще закладывать буду. Все это убирать, все подделывать. Обои девочкам вот такие вот мы взяли. С совушками. Захотели вот они, чтобы у них было что-нибудь такое бирюзовое и этот фиолетовое. Ну, захотели. Сделаем. Двери надо купить еще, тоже поставить. Видеокамеры полностью по кругу сделаны. На каждом углу. И не по одной. Балкончик тоже сейчас. Все надо заделывать. Вон камеры. Здесь две. В каждую сторону. С той стороны еще по две. Как-то так, короче. Балкон тоже не знаю еще, как делать. Ну ничего, потихоньку сделаю. Здесь тоже потолок буду тянуть. Думаем, не знаю, что с женой думаем, что здесь перегородку сделать. Ну, то есть не полностью, хотя бы вот примерно до половины, до середины, грубо говоря. Чтобы здесь было отдельное место, допустим, вот где камеры, я хочу поставить телевизор. Именно на камеры, экран. Чтобы у меня можно было в любой момент подойти и посмотреть. Также у меня еще приложение. Через приложение все эти камеры я вижу, находясь где угодно. Вот. Здесь потолок решили такой коричневый оставить, но, естественно, боковые вот эти еще надо будет закрасить, убрать, что-то сделать, придумать. Вот. Чуть-чуть обновить просто его надо будет, чтобы он коричневый вот такой был. Здесь тоже пока еще думаем. Но я не хочу этот потолок оставлять. Здесь, скорее всего, натяжной сделаю. Потолки натяжные я сам тяну. Сам это все умею делать. Я работал несколько
Ну, определенное количество времени. Есть бардак. Здесь у нас гардеробная, погреб. Вот такое вот тоже еще ничего не сделал. Лестницу надо сделать. Тут у меня будут все мои инструменты. Специально вот здесь место для них будет. Вот так. Сижу, слушаю музыку. Все дети в школе, в садике. Кто где. Жена сейчас приедет. Еще камин. Самое классное это камин. Сегодня буду камин, скорее всего, подтапливать немножко. Просто хочу посидеть, посмотреть на огонек. Выпить, может, пивка. Расслабиться. Попугайчики у меня тут. Да? Это Ева, зелененький Ева. Голубенькая это Валли. Ой, наоборот, извиняйся. Забыл я вас уже. Ева голубенькая, зелененький Валли. Дети долго так соображали, как бы их назвать, вот и решили. Нравится нам мультик. Решили так назвать. Пока не разговаривают, вроде разговорчивые должны быть, но они маленькие еще. Вроде должны разговаривать, но надо учить их. Да, Валли? Валли. Короче, вот так вот. Буду делать полностью. Мне надо сделать, короче, территорию всю облагородить. Песка навести, щебенки на въезде сделать. Вот там в углу, где сетка, будет полностью забор. Такой же вот, как здесь стоит на входе. В углу там будет у меня стоять этот вольер для собаки. Тоже сейчас, не знаю, успею я сделать за это время, нет пока дома. Потому что очень много делов еще. По машине еще много делов. Надо полностью ходовку всю перебирать по легковой. Вот. Делов, короче, много еще. Так что вот так вот. Ну, а сейчас поедем в город. Супруга у меня сейчас приедет. Поедем в город, съездим до ее нового... Ну, как у них, выездной офис новый. Загородный. Съездим, проветримся немножко. Посмотрим, что да, как у них там. Потом надо будет забрать старшую дочь со школы. Потом младших потихоньку собирать. Съездить сегодня до родителей. Потом домой. Камин. Мясо. Заедем, возьмем хорошего мяса. Не знаю, думаю, блин, взять готового. Но я так хочу нормально замариновать сам. Хочу прям хорошего мяса покушать. Шашлычка. Вот так вот. Узнаю еще у бати сегодня заедем. Может у них сварка есть. Вроде была у него сварка. Забор надо выровнять. Что-то просел сильно. Земля мягкая. Хоть песком засыпана сверху, но осаживается сильно. Ну хотя может что, может еще просто год постройки-то и новый. Ну, то есть дом свежий. И земля еще не осела. Поэтому надо завозить. Песка завезу. Щебенки. Короче, делов уйма. Как-то так. Сейчас слушаем музычку пока. Попили кофе. Слушаем музычку. Ждем супругу и поедем. Вот как-то так теперь будут проходить все мои выходные. Да? Да? Красивая. Самая красивая. Вот так вот. Детям хоть раздолье. Играть, да не играй, да играй. Здесь вот территория, там в углу будет полностью забор. Такой же вот, как здесь стоит. В углу будет вольер. Песик у меня будет бегать.
ты дымок, Зря. дымок снимай. Плохо, что не передается запах. Прочувствуйте запах. Блин, надо тогда бутылку. А я сделаю. Иди С делай водичкой. бутылку. Сейчас. Вот здесь у меня все поплыло полностью. Надо заделывать. Ну тут я полностью хочу, либо вот здесь я буду гараж ставить. Короче, дальше все видно будет. Вот Жига уже вросла. Сколько стоит уже. Территория вот такая вот у меня. В принципе, предостаточно. Так что вот так вот. Все, пойдем бутылку делать. Поливать. Всем доброе утро, ребята. Поехали в Леруа Мерлен. Прогуляемся, посмотрим. Надо там по камерам разобраться. Ну, короче, со всей фигней разобраться. Посмотреть на вольер. Сегодня, наверное, будем вольер делать. Будет, как сказать. Короче, начнем немножко строиться. Облагораживать, да. Не сдавайтесь строить. Сейчас выезжаем и поедем в Леруа. Что заедем, попить возьмем и поехали. Так, ну вот, Леруа Мерлен, тут же лента на Тобольском тракте с объездной. Сворачиваете и удобный магаз. Ну, неудобный только в том плане, что потом в сторону Тобольска обратно, чтобы уйти на разворот на кольцо идти. Вот. Сейчас пойдем гулять. Что-нибудь там поснимаем еще. Песик, как зовут тебя? Раф, скажи. Я Раф. Забрали, короче, нового члена семьи, для которого мы сегодня вольер делаем, да? Да, все. Едем, короче. Так, всем добрый день. Вот так вот мы делаем немножко. Пока из того, что есть, грубо говоря. Фанеры закрыли, сеточку. На время тоже он еще пока маленький. Его пока хватит. Вот так вот делаем. Здесь будет еще в углу будка. Как бы и вот так. Ковыряемся потихоньку, делаем. Дверка. Тоже пока так. Все как бы, как сказать-то, временно, грубо говоря. Понимаю, что это надолго-то, конечно, не встанет. Все, будем вот туда в угол его ставить. Там песочек. Сейчас я лопатой купил. Все подразровняю, выровняю. И будет все клево. Как-то так. Все, будем дальше строить. Ну, вот так вот я тут наложил. Не знаю, что сейчас получится. Дым-то что-то вообще в обратную сторону идет, блин. В обратную сторону идет дым? Угу, что-то не очень. Ну, а фьюшка до конца открыта? Да. Там поди засрана это. Труба вся же задымит, все хватит. Это береста просто сильно загорела. Думаешь? Угу. Вот именно поэтому здесь надо, короче, дверку делать. Дверку сделаешь, она не будет сюда выходить сразу, а туда будет. По логике вещей-то. Ну нет, смотри, вроде не идет. Туда уходит. Угу. Ну так-то нет, вроде в целом-то неплохо. Разгорается потихонечку. Дым сюда больше не идет. Немножко, наверное, сделать.
Ну вот, огонек взялся. Ну пока я боюсь, конечно, большими поленьями тут подкладывать, чтобы, блин, прям это, раскочегаривать его. Сильно не буду. Так, немножко для пробы. Да, Ольга Сергеевна? Да? Для пробы. Ну, надо в планах, конечно, здесь дверку сделать. То есть сюда вот дверочку со стеклом. Но я посмотрел, сколько она стоит, блин. Пока что, короче, пожалуй, так. Сколько тогда я говорил? 7 тысяч, по-моему, дверка. 10. Дверка, и еще к ней надо какие-то там дополнительные штуки. Короче, жесть вообще. Для камина что-то купить, это прям крах. Вот как-то так это выглядит. Сейчас наварим кофеечку. Купили тортик. Сейчас откроем тортик. Ай, и посидим, покайфуем.